Да зачем мне номера? Уважаемый, передайте, пожалуйста. Вы. Я не передал вам документы. Я не считаю... Нет, э, вообще это... Вы не считаете? Я не считаю это, это причиной остановки. Это уже это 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 не покора. Пошли на милиции. Не покора... Не покора чему? Не покора чему? Не покора. подождите. Что, подождите? Что? что вообще причина? Вообще зачем? Меня а что, любой... Меня что, это? любой вы милиционер может стоить просто так, что ли? Нет. Покажите мне ваше предписание вот это вот. Предписание, что ну, вы какое предписание? Ну какое? А может вы это только что Ну-ка скажите мне номер дежурной начать. Я сейчас позвоню и спрошу, есть ли у вас такая отработка или нет. Ну-ка давайте мне скажите. У вас такая... Я спрошу. А вы и спрошу. А вы... спрошу. Вы... Украинец. Украинец? Да. А чем машина? А какая вам разница? Что? <laughs> что? весь Киев, весь Киев ездит машины что у них. И итальянские, и немецкие, и, немецкие, и европейские. Да. И, как и вы что? Себя ведете, уже? Как я веду себя? Отлично я веду себя. А как вы себя ведете? Вы понимаете, что вы задерживаете меня при этом движении? Я согласен, это вы меня задерживаете. в порядке продолжили движение. Да у меня прекрасно все в документе. Нет, подождите. И что вы делаете? Как вы вы делаете? Со... Я сейчас буду знать 483 764 Звоните. И позвоню. Звоните. Нет, подождите, если вы меня еще а... больше четырех минут удержите... А видите, какая разница? Ну, на Харьковске мы ехали. На что? Харьковске? Ну, ну считайте, да? что вы патрулируете. Да. да. Считайте, что вы потеряли должность. Алло, Викторович.